Я повстречала его весною. Он был художник, почти известный. Мы целовались с ним под сосною. Но и он женился, поскольку честный. Он пил немного, он был недоробым. Такое счастье, девки, лишь раз бывает. Одно смущало: почистит зубы и вечно тюбик не закрывает. Но я внимания сперва не обращала. Такой мужчина мне небом даден. И все по бабье ему прощала. Все, даже тюбик, будь он не ладен. А он, рисуя, впадал в нирвану. То вдруг обнимет: люблю, говорит, и баста. То вдруг проказник затащит ванну, а там открыта зубная паста. А я как дура носки стирала, в супы ложила бульонный кубик и все просила, все умоляла: почистил зубы, закрой, блин, тюбик. А он, скотина, ну как нарочно. Все это глажь, говорит, второстепенно. Скажите, девки, ну разве можно любить и гадить одновременно? И я с досады ушла к соседу. Ведь у соседа вставная челюсть, на полке тюбик от блендомеду лежит закрытый. Какая прелесть!